ночи. Спокойной ночи. Пела ночью мышка в норке. Спину шорок, замолчи. Это музыка для горки. Я гадочек свищу. Отвечает ей мышонок. Голосок твой слишком тонок. Ты мне, мама, не пищи, лучше няньку поищи. Побежала мышка мать. Стала утку няньки звать. Приходи, просто я вот хорошо делаю, папочка. Стала пить мышонку утка. Разобралась не маленько. Вот на дождичко зайду, червяка тебе найду. Глупый маленький мышонок, отвечает ей с просонок. Нет, он был нехорош, очень громко ты поешь. Отбежала мышка мать, стала козла в няньке спать. Дядя Козы, прошу детку покачать. Козлик блеет. Маленький мышок говорит ему с просоном. Нет, ты боский хорош, очень красивый ты поет. Побежала мышка мать, стала жабу в няньке звать. О, приходи к нам, тетя жаба, прошу детку покачать. Отвечает ей с просонок. Нет, твой голос не хорош. Очень скучно ты поешь. Побежала мышка мать, стала в няньке быка звать. Няньке? А это как ты бык? Бык поет ему. Я мышонок не пою, почему ты не ушки? Почему ты еще забыл, почему ты не ушел? Глупый маленький мышонок говорит ему с просонок. Нет, твой голос не хорош, ты мне чисто не поешь. Стала лошадь.
есть просонок? Рядом кошка с ним сидит, и так сладко говорит.